Осторожно, за вами следят. Досмотрите это видео до конца, и вы узнаете все, что нужно знать таджикам. Подписывайтесь на обновления и точно будете в курсе всего самого важного. В России введут режим контролируемого пребывания для мигрантов. Объясняем, что это такое. Впервые в разработке режима контролируемого пребывания для мигрантов заговорили еще в мае 2021 года. Этот режим планируется ввести в отношении мигрантов, которые больше не имеют права находиться в России, но временно вынужденно задерживаются из-за сложившихся обстоятельств. Таким обстоятельством может служить, например, участие в судебном разбирательстве или отбывание наказания. В результате иностранные граждане, которые обязаны уехать из России, но пока еще на законных основаниях находятся в стране, будут под пристальным контролем МВД. Во-первых, таким лицам придется регулярно сообщать о месте их пребывания в МВД, в том числе отправкой фотографий с отметкой геолокации, если лично явиться нет возможности. Кроме того, это самое место пребывания они не могут сменить без предварительного согласования с правоохранительными органами. По сути, такие меры принимаются для того, чтобы мигранты, которые должны со дня на день покинуть территорию страны, не смогли незаметно остаться. Сейчас это только законопроект, который проходит общественное обсуждение. Его полноценное вступление в силу планируется с 1 января 2024 года, но отдельные положения будут проявляться в виде изменений к существующим правовым нормам. Такие изменения кардинально меняют правила пребывания мигранта в России, поэтому лучше за ними внимательно следить, в том числе проект об условиях въезда и пребывания в Российской Федерации иностранных граждан опубликован в интернете и доступен для изучения всеми любопытствующими. Разъяснение непосредственно про режим контролируемого пребывания начинается с статьи 107. Зачем его вообще хотят ввести? В России началась разработка новой политики в миграционной сфере, то есть введение режима контролируемого пребывания – это всего лишь один из кирпичиков в новой перестройке. На данный момент изменениям подвергается вся миграционная сфера. Например, еще одним важным аспектом, который будет полностью переработан, является предупреждение и контроль за преступлениями, совершенными мигрантами. Сделано это будет в связи со всплеском подобных преступлений. Так, по данным МВД России, количество преступлений, совершенных в России иностранными гражданами, в первом полугодии 2022 года почти на 12% превысило показатель за аналогичный период прошлого года. Кроме того, ранее МВД России разработало законопроект о борьбе с легализацией мигрантов через заключение фиктивных браков. Также разработан и внедрен алгоритм межведомственного обмена информацией о выявленных фактах фиктивной постановки на миграционный учет. Суммируя все изменения, контроль над мигрантами ужесточится. Не все нововведения напрямую направлены на мигрантов. Часть изменений касается внутренней работы соответствующих органов и обмена информацией. Однако новые требования к мигрантам тоже появятся. Как вы относитесь к тому, что пребывание в России с каждым годом для мигрантов становится все сложнее и сложнее в психологическом, моральном, законодательном плане? Возможно, вы или ваши знакомые находятся в России. Как они себя там ощущают? Все ли у них в порядке? И как вы относитесь к таким изменениям? Напишите нам, пожалуйста, в комментарии. У нас пока на этом все. Оцените наше видео подпиской и лайком. До скорой встречи!